Как дела? Как настроение? Настроение? Да, отличное на самом деле. У меня сейчас череда спектаклей. И я вот как могу вкручиваюсь. Вот. Так мы Всё ночью замечательно. с вами связались сегодня. Мгм. Как там Петербург? Я вот уехал еще в январе. Вот, Ага. такое же мне даже кажется, что я как будто начинаю скучать, потому что сейчас живу в Алании, в Турции. Не сильно, вот, но такое чувство, что вот в Петербурге немного тоска появляется. Как там Петербург? Ну, в Петербурге, вы знаете, как всегда, нестабильно. Иногда удивляет солнцем, но в основном дожди. Петербургская атмосфера. Она неизменна. Петербургское лето знаменитое. Да. Днем жарко, как обычно, а вечером хоть зимнюю куртку надевать. Белые ночи сейчас, да, в Питере? О, да, белые ночи шикарные. Шикарные белые ночи. Я их обожаю, конечно, но спать под них не могу, поэтому у меня темные шторы, блэкаут, М, которые затмевают. Потому что я родом из Норильска, а там мгм. такая же история. То есть ночью темно постоянно, полярная ночь, а летом полярный день. Круглые сутки солнце стоит, поэтому я все никак не могу привыкнуть. А гулять в белые ночи, конечно, здорово. Замечательно. По набережной пройтись. Это все А романтично. как в Норильске знают, что вот клип с вашим участием уже больше миллиона просмотров собрал, в Америке делает большие успехи. У нас на канале видео с вашим участием 100 тысяч просмотров собрало, 7 тысяч лайков и около 1000 тоже комментариев. Ожидали вы сами Да. вообще такого эффекта? Честно, нет, не ожидала. Я даже немного смущаюсь вот до сих пор, вроде бы, да, но я до сих пор понять просто не могу. Мне пишут очень много людей, восхищаются нашей работой, моей работой, и я как-то до сих пор, у меня такое ощущение, что это не про меня, что это... В общем, нет, я не ожидала. В Норильске Скажите, тоже. Нет. а вот про Норильск вы сказали, а как вот ваше детство прошло? Когда вы вообще приняли решение, поняли, что хочется вам связать вашу жизнь с театром, с кино, со съемками? Это поняла не я, это поняла моя мама. Я была очень активным ребенком, гипер, наверное, активным. У меня еще в семье у нас 3 сестры, и я средняя сестра. И я вообще отрывалась как могла. И я занималась всем, чем только можно. И спортом, и вообще везде. И баскетбол моя страсть была. И я там на баскетболе. И мама такая: Саша, давай-ка твою энергию в правильное русло. Вот иди в театральную школу, там самое то будет. Я как-то раз пришла, такая, что-то скучно, я пойду обратно на свой баскетбол. И как раз-таки, как только я решила вернуться на баскетбол, мне прилетел в голову мяч. И я там с сотрясением валялась, и мама такая: так, нет, все, ты идешь в театралку. И меня как-то затянуло, и потом я училась в колледже искусств на режиссера. Потом я переехала сюда, как-то внутреннее было ощущение, что мне нужно вот сюда поступать на актерское. Вот. А детство было суровым, Норильск, ну, что сказать, снег, метель, черная пурга. Это так воспитало характер, силу духа. Да. Вот. Слушайте, а как, если вот вас так Петербург, получается, как-то притягивал, тогда у меня, соответственно, вопрос. Это, получается, судьба, что именно вас выбрали и на роль в клипе Димаша? Мгм. Ну, знаете, мне тоже так кажется, что вот это просто была такая случайность, как я вообще попала в этот проект. Я листаю ленту ВКонтакте. Ну, как и все актеры, как бы мы ищем там кастинг, ищем себе работу. И я вижу объявление. Требуется девушка. И что самое важное, ретро-лицо. Я такая посмотрела на себя, думаю, ну, вроде ретро. Ну, если с одной стороны посмотреть, вроде бы ретро. Вот, и я отправила заявку, и в этот же вечер мне позвонили, сказали, что завтра будет встреча с режиссером, вы придете? Я такая: да, приду. И я пришла, и мы как-то пообщались с Алиной так непринужденно, как-то мы просто увидели друг друга, посмотрели друг на друга, она мне задала некоторые вопросы,
Мы вообще толком даже не общались. Мы как будто бы поняли вот по глазам, что мы нужны друг другу. Она говорит, вот такие ощущения, такая героиня, что она сильная, но в то же самое время хрупкая. Рассказала мне истории, говорит, как у тебя отражается это. Я говорю, очень отражается, потому что я восхищаюсь такими героинями, и, наверное, это основное, вот, что мне хотелось бы играть. Это когда есть внутренняя сила, но в то же самое время есть вот эта женственность, хрупкость, искренность, ну и сила духа. И как-то это все случайно произошло, и на следующий день у нас уже съемка, и пошло-поехало. Судьба, наверное, судьба. Можно тогда я вас поподробнее попрошу рассказать именно о героине, о вашей? Кто она такая? Кто она такая? Ну, в первую очередь, она жертва обстоятельств. Это творческая натура. Ее зовут София. Наверное, в призме 1937 года, которую мы пережили в этом клипе, она такая, знаете, как птичка, которую посадили в клетку, но она продолжает бороться, она старается вырваться, но в то же самое время она не перестает любить этот мир и тянуться к свету. Но опять-таки она жертва обстоятельств. Ей, с одной стороны, ей очень крупно повезло встретить свою любовь. Такого героя, музыканта, которого исполняет Димаш. А с другой стороны, она не может полностью наслаждаться и раствориться в этой любви, потому что за ее спиной есть властный человек, который считает ее своей собственностью. Но в этих секундах любви, которые есть у нее с этим музыкантом, она, конечно, улетает, но все равно, как сказать, разбивается каждый раз, когда ее волю зажимают. Наверное, как-то так я ее чувствую. Скажите, а вот теперь немного понятно ваш образ, я думаю, что и нашим зрителям тоже. Давайте поговорим о герое Димаша. Угу. Что вы можете рассказать? Вот, какая у него роль была, вот именно его персонаж? Его персонаж. Повторюсь, это музыкант, это творческая личность, который не привязан к этому внешнему миру. Он как раз-таки благодаря тому, что он творец, он и уходит вместе с Софией вот в их отдельный мир, обособленный от всех, от всего мира. Но при всем при этом он тоже продолжает бороться за свою любовь. Он не бросает ее, он не бросает свое дело. Но опять-таки, так как это все в призме 1937 год, Россия, все мы помним, все мы знаем об этих страшных временах, об этих репрессиях. Он сильный человек, он герой, действительно герой, который, несмотря на весь ужас вокруг, продолжает бороться. Это так. Да. Кстати, вот я хочу отметить также, что многие поклонники Димаша, они считают, что он наделен особым талантом, в том числе не только музыкальным, но и актерским. И он для каждой из своих песен, для каждого своего выступления вживается в роль. А вот вы, как профессиональная актриса, что можете сказать по этому поводу? Как можете оценить актерские способности Димаша? Вы знаете, я не ожидала от него такой включенности. Он вот так вот по щелчку включался. Мы очень мало переснимали. Прям настолько все было плавно, настолько все было гармонично, органично, естественно, что не возникало вопросов.
Не было каких-то... У нас были разговоры с режиссером, понятное дело. Она нас направляла куда-то. Но такого, чтобы он прям выбивался или чего-то не хватало, такого не было. То есть мотор, он максимально сразу быстро включается. Он молодец. Но это, наверное, правильно говорят, что талантливый человек, он талантлив во всем. И вот в этом плане тоже. Димаш молодец. Правда, молодец. Мы еще иногда вот так вот фантазируем, что он бы мог, например, в Америке, в голливудском фильме принять участие в каком-нибудь. Да, вполне. Я думаю, ему все под силу. Учитывая, какой у него колоссальный талант, его 6 октав, я думаю, да, он справился, да. Скажите, а вот вне... Говорите. Не, вы продолжайте. Я хотела сказать, что он герой. Что даже на него смотришь, он по архетипу герой. Поэтому я думаю, что вот такая история, которую мы сделали все вместе, я думаю, она даже близка ему по духу. Наверное, как и мне. Это тоже очень важно. Потому что впрыгнуть в такую роль, такую ответственность, это не просто. Это надо чувствовать интуитивно. Я думаю, так. Да. У вас действительно же получился настоящий, больше, чем клип, настоящий фильм получился такой, немного короткометражный, но такой еще неожиданная концовка, которая заставляет задуматься. А хочется узнать, кроме вот общения, когда вы находитесь в своем образе, за кадром у вас получилось как-то, может, пообщаться, может быть, что-то есть забавное из того, что не попало в объективы камер? Нам удалось пообщаться. Мы сразу же, как увиделись, на гриме. У нас такие разговоры были интересные. Мы обсуждали музыкальные веяния, что насколько важно, насколько про ощущение ответственности, которую ты несешь в своем творении, в своей работе. И мне очень понравилось, как Димаш рассуждает, какие у него настроения и воспитание. Он очень воспитанный человек, мужчина. С ним очень приятно было общаться. Не было такого, что как бы, звезда, да. А как-то так легко, ненавязчиво. И на многие темы можно было поговорить. Забавного... Что забавно? Нет, мы шутим. Как это сказать? Вот, наверное, ощущение того, что он все-таки такой же парень, простой, без какой-то вычурности. Наверное, это и давало легкость общения. Были какие-то шутки, присутствовал юмор. Это тоже очень важно, когда человек не относится к себе прям супер-супер серьезно, и с ним нельзя о чем-то поговорить, или там надо 300 раз подумать. Очень естественно. Вот. Ну и про случай я уже рассказывала. Случай, который мне понравился, и который еще больше утвердил в моих глазах, что молодец, красавчик. Это когда девочка бежала в кадре. И даже я такая, что ж там произошло? Она прям бедная подскользнулась, а он прям подорвался к ней помочь. Очень мило это как-то было, по-настоящему. Вот. Вы говорите, что вы немного музыку успели с Димашем обсудить. Я хочу вас тоже спросить про музыку. Вот. Я уверен, что вы песню «Окей», наверное, послушали 1000 раз во время съемок. А какие-то еще другие песни, может, удалось уже послушать? И, может быть, что-то вы знали о Димаше перед тем, как вот начали снимать? Знала я немного о Димаше, скажу сразу. Но в процессе, когда я послушала его «Аве Мария», я просто обалдела. Потому что мы слушали «Окей»,
И тут Ave Мария. И я знала, что он обладает феноменальным талантом, но прослушав это произведение, я аж обалдела, что это очень-очень-очень крутой вокалист. «Любовь уставших лебедей» я слышала у него. Клипы я его тоже видела некоторые. И меня, кстати, очень сильно поразило, что такой отклик, потому что, честно говоря, в какой-то степени я готовилась к тому, что будут какие-то недоброжелательные отзывы с женской стороны. Ну, как бы, да, но очень много добрых, теплых слов. Я прям поражена. Да. Прошло немного времени, уже у вас уже эмоции так немного отошли, наверное. И хочу спросить, а как вам вообще в целом понравилось ли работать с Димашем? Как можете оценить результат работы по прошествии времени? Изменилась ли как-то ваша жизнь? Потому что Димаш меняет жизни многих людей. Может быть, начали поступать предложения, может, из Казахстана, там, не знаю, может, из Голливуда, потому что фильм, точнее, клип, он же и в Америке тоже завирусился. Угу. Да, я когда это узнала, меня это очень сильно поразило, но на самом деле по достоинству. Я думаю, что работа 100%, она шикарная. Она превзошла все ожидания. Я не ожидала просто, что будет настолько красиво, настолько кинематографично, настолько тонко передана эта история. Но надежды были самые лучшие, конечно. Но насколько это хорошо вышло, это даже удивило меня, потому что у меня такая достаточно критическая планка в плане работ, в которых я снимаюсь. И, конечно же, я, как любой актер, переживаю за конечный результат. Потому что никогда невозможно предугадать. Вот вроде бы вы работаете, все классно, а на выходе как бы не так классно. А тут вот вы работаете, все классно, и получилось классно, и замечательно. О предложениях, наверное, я говорить пока не буду, дабы не сглазить. Но Жизнь изменилась, правильно? Правильно? На самом деле, да. В какой-то степени, да. Скажите, а вот сейчас появилось у вас много новых поклонников во всем мире. Наш канал смотрят более чем в 200 странах. И что-то, может, хотите сказать тем, кто вот теперь захочет, наверное, следить за вашим творчеством, где они могут вас увидеть? Может, в ближайшее время какие-то проекты уже появятся, о которых мы можем говорить, которые не держите в секрете? На данный момент я занята в спектакле. Я заканчиваю сейчас 4-й курс в своей актерской мастерской у народного артиста России Василия Реутова. И мы сейчас активно играем в наши спектакли дипломные, «Декаду». И совсем скоро мы будем играть на малой сцене БДТ в Санкт-Петербурге. Вот. Пока что на данный момент приходите в театр, смотрите наши спектакли. У нас очень много разных интересных, юных, еще энергетически заряженных актеров и актрис, которые тоже интересны. Или ваш Инстаграм. Я знаю, что у вас количество подписчиков тоже прибавилось существенно. Да. Супер. Очень рад, что удалось с вами сегодня созвониться. Сейчас уже поздняя ночь, вот я вас так отрываю от сна. Спасибо за ваше время. Желаю вам удачи в вашей карьере. Желаю, чтобы все проекты, о которых мы сейчас пока что не можем говорить, что они у вас сбудутся. И в следующий раз, когда мы с вами уже встретимся, мы уже будем говорить не только об успехах одного клипа Димаша, а еще и о больших работах. Да, и я на это тоже очень надеюсь. Желаю вам тоже успеха, чтобы число ваших подписчиков возрастало, и все было отлично.
Спасибо. Спасибо вам.